Храпова Настя, 4 Б, маленькая Валенька. Хороша у нас сестричка, только ростом невеличка, что приходит ей в ответ: здесь ребятам худо нет, ей в кино сидеть обидно, всем смешно, а ей не видно, до того была мала, не видать из-под стола. Маленькая, маленькая, чуть побольше Валенка, да зато удаленькая, маленькая Валенка. Что пришла к нам добровольно, улыбнулись все невольно, медсанбате говорят, это ж чистый детский сад. Примеряли ей шинели, ноги видно еле-еле, сапоги само собой, влезла чуть не с головой. Маленькая, маленькая, чуть побольше Валенка, да зато удаленькая, маленькая Валенка. Но мы видели другое под огнем на поле боя, хоть разрывом не